Всем привет, с вами снова я, Зумер. Сегодня я буду открывать легендарный сундук короля и магический сундук. Но, как вы видите, его тут нету, так что это магия. Увидите, короче, потом. Все, запись началась. Так, ура, наконец-то. Нет, сначала магический. Нет, не это не будет. Будет. Нет. Я спорим будет. Лего, я же сказал. Как? Что? Что? Леги? А может и 2, может 3, то может по 2 лиги. у нас. Что? Да открывай ты уже. Подожди, стой! Заскриню. Смысл скрина, если ты снимаешь? Лев. И что? Офигеть. Магического из легендарного. Лев. Офигеть. Я угадаю. Я так и знал, что мне магический, блин, ну он бесит. Я не хочу. Не берешь. Бери. Допустим, просто заскриню. Офигеть, магического. 10, Не, 12, 13, Давай 17, сядем, 15, чтобы было 8, все лего. нормально. Давай сядем. Так. Да можете соткнуть. Вот сядем. И теперь легендарный сундук короля. Еще одна лего. 100%. Офигеть. Лего Блин, будет. он аж лагает. Так, выберу фаербол. Ну, ты. Офигеть. Вообще здесь на рандом выбирай. Да. Да мне пофигу, мне главное сейчас лего. Эпики. Торнадо выберу. Мне пофигу. Так, все обычные. Да, все обычные. Сейчас все редкие. И Лего. Эпик и лего, да. Давай. Лего. И чё? Я призрака возьму. Да, это вот. Я призрака возьму. Все. Опа. Офигеть. Офигеть. Теперь будет команда А, Лего. Бери. Команда Лего. Ява. Я еще потом могу купить легендарку. Капец. Какого легендарного? Следующий золотой сундук. Мне, если честно, плохо. Ну, сейчас еще бесплатно. На удачу открою. Нет. Ну и пофигу, что. Конечно, правильно. Это просто капец. У меня есть кор-призрак. Так, стоп, где? Вот кор-призрак и магический лучник. Офигеть. Бери их. Просто капец. Бери, Да не бери, хочу, бери. не хочу, все. И потом их возьмем. Будет команда Лего. Вот такое получилось видео. У меня открылись две новые легендарки: магический лучник и королевский призрак. У меня еще, видите, 85 тысяч. Я могу потом еще это купить, легендарку. Но я не хочу пока что покупать дровосека. Я хочу вот купить еще потом бандитку. А потом уже покупать до второй левел. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока. Если нравится это видео 3 лайка хотя бы, я выпущу новое видео. Всем пока.